пока меня не было. Здесь построили новую детскую площадку. Дети захотели залезть в нее. Собринка космонавт. Еще подобрала по дороге Сабрина, вот этот мусор дала мне. Мама, what's the opposite of a trash can? Бросать уже обратно нельзя. Отнесем. Да, там есть у нас мусорные. Да, я сказала, что я подержу, потому что ты не можешь кататься. И там вот есть... Ой, какие цветочки красивые. В общем, там у нас есть клабхаус. Там есть мусорные баки, туда и бросим. I just don't understand why you litter. Смотри, как красивые здесь цветочки. Выросли. Сабрин, нажимай. Мне так нравится, в это время вообще ни одной машины нет. You don't press it anymore. Because you don't press it. I just put my finger over. Идем. I put my finger over and it went. It's like a scan. Mama, hide it. Я только обнаружила, что это, по-моему, пиво, что-то такое с алкоголем. Hide it in your bag. Алкоголем. Сейчас прошла мимо. Мама, наверное, думает, мама выгуливает детей и попивает пивас. Ужас какой. Put it in your bag so that no one will know. Да не, оно грязное, ты же вдруг на него кто-то пописал, а там у меня Сабринкина вода. Okay, then give it to Sabrina. Бару говорит, положи в сумку. Сабрина, иди мимо. What is... I'm gonna be so worried about being in China. Почему? Смотри, цветочки какие. What's inside of the clubhouse? Вот там есть, по-моему, джим и пул. Я никогда там не была. Did you guys see that there was a bunny? Давай, вот. Мусорка здесь есть рядом с клубхаусом. Какой кошмар. Вот, дошли до сюда. Фу, собачьими какашками пахнет. Ну, вот здесь у нас пул, цветочки, да. Ага, я знала, что ты сейчас так скажешь. Нет. Идем. Ты хотела в лабиринте, пойдем в лабиринте. Серьезно? Ты прыгать хочешь? How'd you get up? Нет, Сабрина, поломаешься. You're gonna break your elbows. You're gonna break your teeth. Ужас тут. Say goodbye to your teeth. Нет, Сабрина, давай спускайся обратно, а? Jump. Сабрина, иди вниз. Jump now. Нет. Jump. Давай, go, давай. I can't go down. Sabrina, I gotta take... You need help? Jump. Sabrina, climb down. Дай мне руку. Climb down. Дай руку. She's got it. Okay. She climbed up the hill. She knows what she's doing. Статуя превратилась. Идем вниз. Sabrina. I am a statue. Okay, this is my scooter. Так, мы сегодня утром были здесь на выпускном. Это вот мы рядом со школой проходим. Теперь они гуляют. Вытащили на улицу. И нужно им новый шлем купить. Те уже им жмут. Голова выросла. Нужно для взрослых. Угу. Поэтому осторожно надо кататься. Надеюсь, не упадут. Очень красивое небо сегодня. Вот и школа. Все, Сабринка больше сюда не придет. Начальная школа. Сабринка, идем. Отсюда. Барушка. Пожалуйста. Барух, ну веди себя прилично. Идем. Манеры. Все. Why are you looking at me? Смотри, какая красота. Oh, Mama,
Mommy, let's go. Okay, идем. Three, two, one, go. Gorlet, it's so pretty. Sky is pretty. Улицы такие красивые, гладкие. Ten out of 10. It's amazing. Нравится? 10 из 10 говорят вкусно. Класс. 10. Вкусно. Скажите, вкусно? How do you say 11? 11. 11. Из 10? Спасибо. Так. Покажи. Внутри все прожарилось. Ну хорошо. Приятного аппетита. We don't talk about Bruno, no, no, no. We don't talk about Bruno. But
It was my wedding day. It was our wedding day. We're getting ready and there wasn't a cloud in the sky. No clouds allowed in the sky. Bruno walks in with a mischievous grin. Thunder. You tell the story on fire. I'm sorry, maybe that go on. Bruno says it looks like rain. Well, why did he tell us? And chewing so he goes insane. Married in a hurricane. What a joyous day, but anyway. We don't talk about Bruno, no, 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 no. We don't talk about Bruno. No. Hey! Bruno living here, Bruno's hovering something like I am so seeing moons. Not a falling sand. It's a heavy lift with a gift so humbling. Always visible and the family fumbling. Grappling with processes he couldn't understand. Do you understand? He told me my fish would die the next day. Dead! Oh no. He told me I'd grow a gun. And look what he said. He told me my hair would disappear. Now look at my hair. Oh no. Your fate is stealing your prophecy. Is red. He told me that the light. That someday be mine. He told me that the man of my dreams would be just out of reach. Betrothed to my mind.